31 секунда, да? И гол. Да, я вижу. Три гола уже забил. Вот так вот. Ой, молодец, ой, молодец. Оба, забить. Поле маленькое, говорит, мы вообще с первой игры. Во втором. Четыре один, 6-4, 6-6. Молодцы, давай, пацаны. Пару. Хорош. Красавец. Умничка. Ну, бывают ошибки тоже. Бля, молодец, Виталий. Сила была. Они вообще не играют, они... Смотри. Первый тур 8-1, офигеть. Второй круг такого не будет, это точно, конечно.
да, вот видно, вот чуть-чуть опыта больше. Классика. И мастерства Да. индивидуально.